На кону 10 тысяч рублей. Мы решили с другом поставить по 5 тысяч и узнать, кто из нас быстрее съест пачку наггетсов. Кто быстрее, тот и забирает банк. Это будут самые мои дорогие наггетсы в жизни. Ваня слишком хороший едок. А еще он последний раз ел 8 часов назад. Мне кажется, он за 5000 даже вилку съест. Давай, последний. Стоп. Я просто, от слов. Мне очень страшно. Я уже устал. Вкусно, но много. Я боюсь. Я, походу, не успею. Сука, 5К. Я плачу. Да как? Быстрее. Я просрал. Ешь давай до конца.